Уличная кошка начала гадить на диван. Забрав с улицы кошку, мы не ожидали, что она будет приучена к лотку, но вдруг начала гадить на коврике в доме, а дальше больше, и дело дошло до дивана. При этом мы не понимали, почему она могла ходить мимо, и перепробовали все советы из интернета, кроме одного, ведь он не полностью подходил под описание нашей проблемы. Мы уже начали искать, кому ее отдать, ведь запах в доме, тревожный сон на пеленках, мокрый диван по утрам и бесконечные чистки дивана терпеть уже было невозможно. А оказалось, что Джесси было больно писать, и так она пыталась показать нам свою проблему. Отведя ее в ветеринарную клинику, ей поставили диагноз цистит, и мы начали лечение. К счастью, воспаление прошло, но теперь у нее особый рацион на всю жизнь. Это послужило уроком, что нельзя ругаться и тем более бить животных, если они гадят, а лучше перестраховаться и сходить в клинику, чем ждать неизвестно чего, следуя советам из интернета.